Парни, всем привет! Сегодня я нахожусь в Киеве, я сюда приехал из Ялты. Хотел поучаствовать в этих исторических событиях, которые происходят сейчас в нашей стране, потому что больше не могу быть равнодушен тому, что творится. Сегодня с вами я буду делиться тем, что я здесь увидел. Реально мне действительно самому интересно, потому что мне очень много людей сказали, что здесь митингующим платят деньги. Мне интересно, я буду сегодня, завтра, послезавтра, я буду здесь 4 дня, буду искать, где здесь платят деньги людям, которые выходят на оппозиционные митинги. Ну так, если судить по первому мнению, то здесь достаточно очень большое количество народа. Это я сейчас только вышел с маршрутки. Вот я иду по Крещатику. То, что вы сейчас видите, это только начало. Люди идут. Люди идут на Майдан Незалежности. На против власти, против Януковича. Еще ни одного человека, общавшись с Киеве, я не встретил, который бы говорил там лозунги типа Юлю в президенты. Все против, все против Януковича. Уже реально ситуация уже достала, понимаете. Я приехал сюда из Ялты и вот Ялта у нас, южный берег Крыма, уже до чего докатились, уже украли все побережье, украли. Сын Януковича полностью забрал себе весь мыс. А я вместе с лесом наверху, вместе все побережье, даже дикое, даже тем, там, где никто не купается, и там, где люди приезжали, останавливались, там жили в палатках. Полностью украли, представляете, южный берег Крыма. Уже некуда пойти на море. Потому что, поэтому я сюда приехал, я сюда Приехал, мне никто не платит никакие деньги. Я сюда приехал за свой счет. Я довольно обеспеченный человек и нормально живу, нормально зарабатываю. Я уже не могу быть безразличен тому, что здесь творится. И еще скажу: я сюда приехал э, Не за Евросоюз, мне по барабану. Евросоюз, Россия. Э, конечно, если выбирать из двух зол, то Евросоюз это более меньшее зло, чем в России. К тому же. Почему наша власть, по моему мнению, боится ассоциации с Евросоюзом? Потому что им будут постоянно, там раз в месяц или там, раз в полгода, я не знаю, выдвигать какие-то требования, а э, вот принять какие-то законы, их будут постоянно контролировать, они уже не смогут так грабить. Мне кажется, вот мое личное мнение, что они поэтому и не захотели подписать. Янукович не захотел подписать эту ассоциацию. Еще одно мое мнение, я никому его не навязываю, я просто э, говорю его из своих, из своих как бы личных соображений. Все, все там кричат, Янукович, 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 да какой там нафиг Янукович? Янукович это просто вывеска, вывеска этих бандитов, которые поставили его, который просто представляет, представляет вот эту мафию, как бы вывеска вот этой мафии перед нами, перед людьми. Он никто, он реально. Ну кто он такой? Абсолютно необразованный человек, полное быдло, которое два раза сидела в тюрьме. Ты посмотрите на его младшего сына. Это же натуральный гопник. Натуральный гопник. И этот человек депутат Верховной Рады. Так, вот мы приближаемся, смотрите. Здесь уже стоят баррикады. Я, кстати, когда сюда подъехал, когда я сюда ехал, я уже знал наперед, из-за сложившейся ситуации в стране, я уже знал наперед, что люди, которые сюда пришли, они уже отсюда не уйдут. Это все. Это будет или, или действительно будет настоящая смена власти, или, или это будет, я не знаю, перерастет в какие-то серьезные столкновения, будет какая-то кровь. Чего бы, конечно, нам не хотелось, Украина здесь живет много, э, у нас живет много национальный народ, здесь много разных людей живет, и я вам скажу, они все мирные, они никто не не хочет э, здесь крови, никто не хочет, хотя вот есть вот такие вот, вот такие вот. Вот такие вот есть здесь провоцирующие надписи на баррикадах. Скажите, вот я сюда приехал. Мне сказали, что здесь платят по 350 гривен в день. Можете показать мне это место? Э -э, тут, тут, на этом Майдане, все, это все, что вы тут бачите, всех этих людей. я гордо могу сказать за этих людей, что... Я что хочу тут... найти то место, где здесь дают деньги. Тут, на здесь Майдане, дают деньги? Да. Чувак, а теперь смотри. Меня зовут Ярш Максим Андреевич. Я с Криворога. Приехал неделю, неделю где-то три дня назад. Я вообще работаю помощником повара и бариста. Нас сюда приехало 400 человек после того, как избили студентов. Мы приехали нахрен не за идеи. мы отказали. Ты сейчас ищешь за деньги, вот обломайся, или так можно показать. Тут никто не за деньги, все идет уже в принципе. То есть и вы действительно идею сюда такую, приехали за идею. Да, ты увидишь, это знаешь когда. Ты увидишь, когда будет много мона, и я первый влечу туда, понял? А тебя толкну. Это я тебе отвечаю, понял? И в данный момент мы делаем каждый какой-то именно вклад, понял? И у нас было по гривен 600, мы их вклали все туда, вон там где едят люди без коштовно, э, как там по-украински, да? Без каштона. без каштона едят колбасу и все такое остальное. Понял, все. И все стоят, остальное, стоят, правда, все плохо. остальное, ребята, тут немножко не та атмосфера, чтобы кому-то. То есть и, то, и, что у нас и, в и, Крыму и, распространяют информацию, я что, я что здесь все стоят, стоят за 350 гривен... За Крым, никто не против, против России, против Крыма людей. Мы именно за тех, кто это начинает там, начать эти балачки, там э, с некоторых чиновников, которые против вообще этой акции. Потому что им невыгодно, понимаешь? Это же так понимаешь, что им невыгодно. У них, блин, свои там да, э, какие-то там ларечки, то все. Они там производство, они гребут, разводят. А это невыгодно. Если наша вся эта организация и акция получится, да, и мы выйдем в люди, как бы, да, говорить, мы уберем и Президенту сделаем и всему парламенту. То, тот ларечек и тот э, предприниматель, который подсыпал в колбасу порошок и э, шкурки и там и кости мелил мелко-мелко и, ну, от курицы или там либо от чего, и это все в колбасу. То он обломается сильно, закроется его шаровара это и будет там, скорее всего, изготавливать носки, я думаю, теплые. Спасибо вам большое. Это так. Было интересно. А за гроші тут стояли лише вчора, коли було засідання Верховної Ради, було зібрано біля Маріїнського парку, десь не більше 500 чоловік з партії регіонів. І коли до них підійти, можна вони відкрито говорили, що ми, ми стоїмо тут з 9 до 4 години за 250 гривень. Вони так говорили. Вони просто стояли, це стояли діти, не то, що навіть дорослі. Там дорослих не було, стояли десь такі діти 8-9 клас, можливо, десь якісь профути перекручилися. Ті стояли за гроші. Що вони стояли в партії регіонів? Коли питали, чого ви сюди прийшли, вони не могли навіть відповісти. А сюди, коли приходиш, тут ніхто за гроші не стоїть. Бо тут люди приносять те, хто що має, хто продукти, хто гроші кидають. Я, я теж, я і працю. люди дійсно приходять допомагають. Да, люди приходять і дуже допомагають. І, і допомагають навіть ті пенсіонери, які кажуть, що ми 950 гривень отримуємо, кажуть. але кажуть, ми зможемо 50-20 гривень, навіть 5, кажуть. але ми середу, кажучи, ми сюди приходимо і кидаємо, кажуть. бо це, тут, кажучи, це гроші допоміг для людей. Тут гроші не платять за те, щоб люди стоять. Тут люди самі приносять гроші, щоб мати за що їсти, мати за що обігріватися, щоб мати змогу тут стояти, щоб в нас тут було більше. І само укріпляти це. Тут все, все, що тут робиться, це зробиться на благо. Робиться, люди не тут нічого не роблять за гроші. Все, вся робота проводиться безкоштовно. Це є волонтерське. Само, ці, вам ці дівчата що на кухні стоять. Вони абсолютно сутками стоять. Сяти, думаю, тут то є. Ята є тут. Ялта сьогодні приїхала. Я кажуть, що ми каже, вирішили каже, приїхати, каже, подивитися, каже, що тут робиться. Каже, ми ну, приїхали я точно так каже, так. і зараз дзвонимо своїм, я я своїм друзям. Я не повірив, коли мені говорили. Друзі, кажуть, приїжджайте сюди, я зговорюся з чоловіком, каже, дзвонимо своїм друзям, говоримо, що приїжджали сюди і бачать своїми очима, що тут люди стоять за ідеєю, що люди тут всі згуртовані і стоять справні за мету. Так, ну спасибо вам большое. Да.